Так, на Сузуки Балена стучала задняя подвеска. Стоял скрип с левой стороны. Вначале думал багажник. Всякая херня. А причина оказалась всего лишь навсего в опоре стойки. Вот она. Вырвала, разобралась. Стойка рабочая. Ну, пока нету, все эти подшипники идут, получается, на заказ у нас. Будем сейчас мудрить, что-нибудь сделать, чтобы временно ездить. Пусть она пожестче будет. После сниму во втором видео.